Гуляю в центре, на Дворцовой площади. Как всегда, здесь уличные концерты, какие-то развлечения для людей, экскурсия. Погода солнечная, хорошая, хотя уже вечером, 7 часов вечера. Всем привет с Питера! Начинается так. О-о-о-о. Вспоминай внимательно. О-о-о-о. Батарейка. Второй посложнее. Посложнее, очень посложнее. У-у-у-у. Батарейка. Ну а здесь точно без мобильника и без книжечки не обойтись. Так, записываю сразу. У-о-у-о-у-у. Батарейка. Не А-у-у-а-у. А, о, а, о, а, о, понятно, тут вообще все. Мой милый Петербург, я так устал. Прости, что реже по твоим гранитам ходить теперь я вечерами стал и слушать капель тихую молитву. Все реже я к мозаике теперь красавца Спаса нежно прикасаюсь, но строго не суди меня, поверь, я сам себе ночами в этом каюсь. Меня заела в жизни суета, и время, как в песок, уходит в быт. Мой милый Петербург, я так устал, но ты, как прежде, мною не забыт. И я вырвусь, я отброшу все к чертям, по-старому опять пройдусь пути, и вечером с тобой встречусь там, где к звездам куполами Спас летит. Мой милый Петербург, ведь мы друзья, пускай нелепо мир порой сложен, надолго расставаться нам нельзя. Я так скучал, и ты, надеюсь, тоже. Санкт-Петербург, гранитный город, взнесенный словом над Невой,
где небосвод давно распорот адмиралтийской иглой. Как явь плелись твои туманы, видения двухсотлетних снов. О, самый призрачный и странный из всех российских городов! Недаром Пушкин и расстрели, сверкнувши молнии в веках, так титанически воспели тебя в граните и в стихах. И в майской ночью в белом дыме и завывании зимних пур ты всех прекрасней, несравнимый, блистательный Санкт-Петербург. Thank you.
Друг, я так скучала, мечтая встретиться с тобой. Давай опять начнем сначала. Я вся твоя, а ты весь мой. Ты ждал меня, утратив ночи, и дни безудержно считал. А я вздыхала, между прочим. Со мной ты пел, но не молчал. И вот уже не за горами тот час, когда с тобой мы вновь переиграем роли, с нами в сердцах сольется наша кровь. Сплелись все ссоры и сомнения в один мотив, в один клубок. Я знаю, без меня ты точно был несомненно одинок. Но все прошло, мы снова вместе. И ты мне делаешь сюрприз, как будто бы жених невесте. В огнях Невы мне даришь бриз. Его с улыбкой принимаю, за все тебя боготворю. И всем сказать о том желаю, как сильно я тебя люблю. Любимый Питер, как же нравятся прогулки по Невскому проспекту. Ой, красота. Прямо сейчас обзорная полуторачасовая экскурсия в Академии для фотографирования. Все, чем наш город знаменит, сами мостами, площадями, храмами, украшения и же рассказывают экскурс собора. Thank you.
как сделать так, чтоб полюбил вас Питер. Самозабвенно, ярко полюбил, чтоб не дождем простуды вас насытил, а чтоб дождем салютом наградил, чтобы, когда на Невский вы вступили, в воздухе рыцарства, искания искусства, а не столицы струны поразили, чтобы вдохнул вас город тонкий вкус. Ответ простой. Любите его сами, любите его в снег или грозу, любите его солнечными днями, которые бывают раз в году. Его каналы тихие любите, любите его утренний фасад, и о любви почаще говорите, гуляя по нему, он будет рад. Любите улицы его прекрасных дочек, проспекты его стройных сыновей, жену Неву, питающую сочно. Любите с каждым днем сильнее, сильнее. Вы скажете, что он чихает часто и кашлем заражает все вокруг. Быть может, хочет он чуть-чуть участия и проверяет, правда ли друг. А если друг, то право, неужели? Ему чуть-чуть здоровья своего вы не смогли бы отдать. Но в самом деле для друга же не жалко ничего. Любите зимний, стрелку с голубями. Любите Невский, Лиговский порт. Любите Петропавловку с камнями. Мосты любите и Авроры борт. Казанский и Исааки полюбите. Фонтанку полюбите, Катькин парк. А из легенд вы мудрость почерпните. Ее нам не хватает жизни так. Но если вдруг найдется место краше, так, может быть, подумаешь, не дурак. Поверьте, что, влюбившись в вас однажды, вас никогда не бросит.